Здравствуйте, дорогие друзья, те, кто устает от суеты-сует и однажды подсаживается к нашему телеканалу «Евразия» и смотрит передачу, попивая чай, кофе, спокойную, утешающую, успокаивающую во всех отношениях встречи у камина. Добрая, теплая, простая телепередача для вас, дорогие телезрители. И для вас, дорогой наш гость, Роман Нежит. Здравствуйте. Добрый день, Татьяна Александровна. Добрый день, дорогие арчане. Роман Нежит не новенький человек на нашей с вами телепередаче, на Орской сцене. Необходимо сказать, что он стал нашим земляком не очень давно. Сколько лет назад? 8. 8 лет назад. То есть тогда, когда начались все печальные события на Украине. Да. Родом он с Украины, да? Да. Так они говорят. Да. И конкретно из города это? Город Дебальцево, Донецкой области. Город Дебальцево, Донецкой области. Вот почему нам так захотелось еще раз увидеть Романа, который сейчас служит нашей родине, и Оренбуржье стало его второй родиной, и концерты его, которые идут, предстоят, будут идти. Ну и, конечно, кое-что узнать о нем самом. Я узнала только то, что Роман Нежит – солист Национального оркестра русских народных инструментов имени Осипова, да, город Москва, правильно? Да. Лауреат всероссийских и международных конкурсов, баритон, да? Ну и я знаю, что он руководит прекрасным коллективом народным «Калинка» в нашем городе и делает сам свои сольные концерты. Где вы гастролировали, Роман? Астраханская филармония. В Астраханской филармонии находились? Напротив консерватории, скажем так. Да. И будучи студентом консерватории. Учась в Астраханской консерватории, так получилось, вы работали в Астраханской консерватории. Филармонии, да? Да. Филармонии. А так вы студент Астраханской государственной, да? Консерватории. Да. Так, и факультет ваш называется? Теоретико-исполнительский факультет, кафедра сольного пения. Кафедра? Класс народного артиста России Сергея Тарасова, заведующего кафедры. Все понятно, дорогие телезрители. То есть человек учится, приобретает профессионализм, но для меня самое интересное, останется он ли у нас петь или вернется на свою родину? Пока трудно сказать, но я думаю, в любом случае концерты будут, и они есть, в принципе, это здесь я часто даю концерты. И вот я слышала и даже читала, Роман, что наша епархия Орская как раз и занимается сбором гуманитарной помощи, да? Да. Гуманитарной помощи на Донбасс, на вашу родину. То есть можно обратиться на площадь Васнецова в храм Георгия Победоносца, можно там на 240-м храм Пантелеймона, да? И, наверное, в Иверскую обитель также принести. И уже епархия Орская передает это ростовской епархии, а волонтеры развозят и вещи, и продукты. Только я слышала, что не стеклянные банки. Вот, поэтому... Кстати, по поводу вот мы говорили, гуманитарной помощи, при содействии Министерства культуры Российской Федерации в Астрахани был большой концерт с Астраханским государственным ансамблем песни и пляски и государственным ансамблем «Донбасс». Это был сводный концерт, два больших коллектива при содействии Министерства культуры. То есть они приехали с Донецка, дали концерт и уехали обратно. Ну, а теперь что мне хочется? Спасибо, конечно, что все это у нас так. Мне хочется, чтобы для наших земляков что-то вы у нас сейчас исполнили акапельно. Дорогие телезрители, ведь это очень приятно послушать и услышать живой звук. Живой звук, без всякого аккомпанемента, потому что перед вами профессионал все-таки, правильно? Хоть и студент, но тем не менее уже столько везде выступал, столько везде побывал. Вот. Поэтому, ну, что мы споем для наших... Ну, для дам я вот подготовил один прекраснейший романс. Я думаю, вы его все знаете. Называется он «Хризантемы в саду». Конечно, знаем, и я знаю. Отцвели уж давно хризантемы в саду. В том
в саду, где вы с вами встретились, ваш любимый куст хризантем расцвел, и в моей душе расцвело тогда счастье явной нервной любви. Отцвели уже давно хризантемы в саду, но любовь все живет в моем сердце больном. Опустел наш сад, вас давно уж нет, я один хожу весь измученный, и невольные слезы катятся пред увядшим кустом хризантем. Отцвели уже давно хризантемы в саду, но любовь все живет в моем сердце больном.